Так, Citroёn C4, кузов B7, 12 год выпуска конкретно эта машина. Часто возникает такая проблема. При закрытии автомобиля и складывании зеркал оно скрипит. Сейчас расскажу, как это дело все исправить. Одно зеркало я уже сделал, теперь второе. Начнем с разборки зеркала, зеркального элемента зеркала. Много смотрел видео, и люди советуют, точнее не советуют, а рассказывают, как снимать его, разбирать. Сюда отвертки запихивают, съемники различные, и снимают вот этот кожух. На самом деле так можно его сломать. Снимается вначале зеркальный элемент, там 3 усика, эти усики отгибаются, и оно легко снимается. Аккуратно, вот у меня такой съемничек есть, обычный пластиковый, китайский, но им все реально. Засовываем под зеркальный элемент и аккуратненько его щелкиваем. Вот мы его отщелкнули. Теперь ищем вот здесь вот один язычок не виден, второй язычок, вот он красненький торчит. Вот их надо отверточкой аккуратненько поджимаем и снимаем. Вот они, эти усики. Раз, два, не три, я вначале сказал, 2 усика. Это направляющие. Вот эти 2 усика поджимаем. Имеем вот такой вот вид. Весь механизм. Обогрев зеркал, регулировка фар, ну и моторчик на складывание идет. Особо ничего нет. Если нам надо полностью снять зеркало, полностью его снять, откручиваем еще вот эти 3 винта. Раз, два, 3. И снимается вот эта вот полностью часть. Отсоединяем клемму и вытаскиваем этот проводок назад. Проблема скрипа состоит вот в этом элементе. Здесь находится пружинка, которая поддавливает само зеркало кузова автомобиля. Она со временем начинает ржаветь от влаги и начинает от пластик тереться, что и создает скрип. Как ее снять? Здесь 3 усика. Раз, здесь вот 2, здесь 3. Эти усики аккуратно подгибаем. На том зеркале у меня проблема была. Один усик обломила, и вот эта шайба, которая крепит пружину, выскочила. Здесь вот засверлился, такой простенький ремонт, и загнал сюда болт. Здесь, как и на том зеркале, вот в эту часть вырезал шланг, обычный поливочный шланг диаметром 15 миллиметров, разрезал его вдоль и засунул туда. То есть эти усики далеко не уйдут, обломаться им будет уже проблематично. Это как пружинка будет действовать. Но сейчас вот это вот снимаем. Аккуратно ее снимаем, чтобы под действием пружины вот эта шайба не вылетела, не потерялась. Вот она, сама шайбочка. Вот этими пазами она стоит, придавливает на пружину. Снимаем пружину, вытаскиваем. Вот она, пружина вся с очагами ржавчины, потому что там внутри скапливается вода, дождь, мытье машины. Это вот скапливается. Чистим ее и смазываем основание пружины. С этой стороны, короче, полностью пружину всю смазывал. Чуть-чуть туда добавляем какого-нибудь смазочного материала.
В моем случае это солидол. И собираем в обратной последовательности. Сейчас покажу трубочку, которую вставляю вовнутрь. Вот такая обычный поливочный шланг диаметром 15 миллиметров. Длина 50 миллиметров, 5 сантиметров. Разрезаем ее вдоль. Скручиваем колбаской такой. И вставляем вовнутрь. Все, она будет действовать как пружинка. Саму пружинку я смазал со всех сторон, зачистил. Вставляем усиком кверху в пазик. Зеркало выравниваем. Вставили. Шайбочку я тоже смазал. Вставляем шайбочку. И теперь отвертками, двумя плоскими отвертками, противоположные стороны, надавливаем до щелчка. Это наши усики захлопнутся. Она будет там держаться. Но все равно стоит придерживать, потому что усик может обломиться. И это просто от пружинки улетит, потом не найдете. Проверяем. Все работает.